Владивосток, 25 октября 2022 года, Нагорный парк. Там детская площадка. Детишки бегают. Воды. Что-то в озерце в этом мало воды осталось. Да. Кафешка, соседний центр. Детишки бегают туда-сюда. Чудо маленькие. Лавочки, дорожки, фонарики. Ну, здесь вроде как и ветра нет. Это хорошо. Здесь такой вот небольшой амфитеатр. Что же здесь сделали? Недавно открылась вторая очередь Нагорного парка. По тропинке лучше пройти. Здесь. Да. Хорошо сделали все. Люди гуляют. Thank you.
интересно сделали. Так, я так понимаю, та сторона еще не готова. Значит, нам в эту сторону идти надо. Люди с собачками гуляют. Да, хорошее место. Тропинки, лавочки тут всякие сделали. Здесь какой-то арт-объект или что это? Тут такое. Что здесь? Интересно. Туннельчик такой сделан. Под ногами здесь кора деревьев. Вот. Такое какое-то пространство. Здесь свет сделан. В общем, какое-то такое пространство. Непонятно. Низковато, правда, для взрослого человека. Здесь что-то, видимо, кафешка будет какая-то, наверное. Начинается прекрасный вид на город Владивосток. Да, вот это хорошее дело. Ух ты, ух ты, красота какая. А ребенок там на газоне скатывается. Красота какая. Какая красота. Да. Вообще что-то. Такая красотища. Задувает. Такая вот красотища здесь открывается. Ух ты, золотой рог. Огни загорелись уже на зданиях, на судах там. Красота. Красота. Неописуемая. И можно даже наверх подняться. Здесь такие фонарики по бокам тропинок сделаны. Не, ну классно вообще. Такое место классное. Вообще чудо. Чудо. Красота какая. Аж слезы. Аж слезы, а? Красотища какая. Выше посмотрим, что тут еще есть. Чудо просто какое-то. Какая красота.
Очень красиво здесь, очень прям здорово, такое место классное. Весь город как на ладони. В ту сторону фуникулер, проспект Красоты. Да, ветер здесь задувает, конечно, но виды, оно того стоит, чтобы сюда прийти. Здесь самая высокая точка. Здесь такие круглые лавочки с подсветкой сделаны. Ну вообще, и там внизу Нагорный парк, который открылся 2 июля 2021 на День города. Здесь что-то перекрыто, ленточка. Просто такое классное место. Вообще здорово. Прям здорово. Красотища.